Ну, получается, такую херню он все-таки тушит. Надо было бензина ливануть все-таки. Да, надо было ливануть. Давай пока еще не... А вот, кстати, нифига. И все, как бы. А его больше не осталось? Нельзя. Ну, вот так все осталось. Ну, невозможно вообще просто. То есть тот сопротивляется, орёт дурнины, как будто его насилуют просто. У него отвозим с грумером. Сладкий писик, просто. Было сразу максимальный напор, да? Хоть уши большим закрыть. Может быть. Да не, оно разлетается. Расчесаться, просушиться с феном. Вообще вопрос. Зима наступила. Ядерная. А теперь ждем, как оно разгорится обратно. Ну, скажем так, пламя прибить хватит. Но не более того. А потом срочно ссать. Но снова Да, да. Вот, смотри. совершенно спокойно. Загорелось опять. Кота мама просто на свете деревянному выводит гулять. А соседи чихуахуа прячут, потому что если кот съел, значит мышь. Что ж. А наш Ну вот. свечку. Похоже, не